Всем привет, с вами Кото. Сегодня мы играем Хроники Хаоса. Так, у нас тут сундучок открылся за все время. Открыть. Фигня. Полная фигня. Сюда давайте зайдем. Так. Сейчас, погодите. Сейчас посмотрите, какие у меня тут... Да блин. Вот у меня тут дьявол. Он, короче, делает щиты. Ну, кто играет, знает. Это... Короче, у него меч. Он может толкаться и делать под землей мечи, типа выдвигающиеся. Вот это фигня какая-то. У нее посох солнца. Это механик у нее. Летающий бластер, типа. Это монах. Моджо называется. У нас тут вопросик. Он, короче, Моджо, я не знаю, что он делает, я им не пользуюсь. Вот это он типа стреляется какими-то шаровыми штуками черными и делает другое измерение под землей, типа увидите. Вот это пускает, вот это пускает, вот это, которая вот Кира пускает типа секиры, а Аврора не знаю, что это такое. Я ими не пользуюсь. Мне их хватает 5. Стоп, вопросики. Так, вопросики. Сюда. Так, можно прокачать. О, мне дофига денег. Давно я не играл. Максималка. Тебе максималка. Тебе максималка. Максималка это 15, блин. Им не пользуешься. Так, мне надо этого хорошего. Самый отличный. Обожаю его. Зайдите на мой канал. Я вышлю фотки из одной игры про аниме. Типа, тут все. Идем дальше. Тут все. Тут все. Ой, блин. Стоп. Блин, одна еще осталась. Так. Да чё это съедает-то? Я ненавижу его. Это не моя постель. Это моя бывшая постель. А вон там внизу моя. У меня тут полный срач. Допустим, буду прокачивать. Может пригодится. Не знаю, что он делает, но может пригодиться. Так, что дальше? Тут я все сделал. Так, сейчас мы немножко уменьшим. Вот так вот. Это у меня новая штука. Это не та штука, которая была раньше. Надеюсь, сейчас Саша все не испортит мою съемку. Так, вот это берем. Вот это берем.
Ну, это тоже можно. Наконец-то. А вы что, подумали, что у меня звука нету? Это просто такая неинтересная игра. Шутка, она интересная. Так, продолжаем. Меня мама заставляла убираться. Я убрался. Долго времени прошло, правда. Так, давай. Еще 20-очка. Вау. Вау, вау, вау. Все. Раз, крутанем. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, хотя бы так. Деньги получаем, деньги получаем. Думаю, хотя и так сойдет. Вот теперь один алмаз остался. Жалко. Вот это кстати. Я не буду ничего тут покупать. У меня и так инвентарь переполненный. Давай сюда пойдем. Ладно. Так какой мне там? 13. Ну, допустим, кого? Себя, что ли? Так, ну, этот. Это нормально. Бой. Сейчас мы автоматику включим. Я ничего не говорил для вас. Это пиздец. Это полный пиздец. Я врагов, которые сильнее, не победю.
Ступидо. Мы стали побеждать. Ну, допустим, на слабых можно не сильно заработать, так что давай. В бой. Estúpido. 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 Что немножко. Всем привет. Ставьте лайки. Мне плохо. Мне никто не ставит лайки. Мне что, никто не смотрит? Я для вас стараюсь. А вы? Подписывайтесь и ставьте лайки. Я, значит, стараюсь для них. Тем более у меня есть опыт, только на меня никто не подписывается. Что за... Ну, пойдем сюда. Я посмотрю магазинчики. Ты мне кажется чесалась. О, нога. Вот, появился. Так, что тут? О, найс. Скажите, блин, почему мне дают вот эти штуки? Ты офигел? Это было. Конечно. Все, я прокачал ее до конца. Даже найс. Ходим сюда. Ура. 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 Уже не нужно, хотя может нужно шить. Мало, но и так сойдет. Вот и все. Тут все. Смотрим тут. Завершить. Завершить.
думаю, что вам камера не нравится. Так что я ее отключаю. Ну, давайте дальше. Сразу говорю. Включайте на полную мощность звук. Оболочки. 50. Блокировка. А чё я молчу? Привычка, когда играю в играх. Смотрю тут все оболочки. Как тут написано? Оболочки. Оболочки. Какой вам нравится? Напишите в комментариях. Вот этот или вот этот. Этот под номером 1. Этот под номером 2. Вот этот, короче. Вот этот. Да я вам. А вот этот под номером 3. Вот этот. Под номером 3. Вот, рассматривайте этого. Теперь рассматривайте этого. Рассматривайте этого. Так, сколько тут? Уже 18 минут. Всем пока, с вами был Кэт. До свидания.